Всех приветствую на своем канале. Мы сегодня будем готовить крылышки в остром маринаде. Для этого нам понадобятся крылышки. Как вы видите, я разделала их, располовинила, убрала лишнее, то, что нам не нужно. И сейчас вам покажу, как мы будем ее готовить. Между косточками мы будем делать надрезики. углубляемся, до конца не режем, просто делаем надрезы. А для чего мы делаем надрезы, чтобы хорошо у нас прошел туда наш маринад. Маринад будете смотреть чуть позже. Одну часть крылышек мы уже надрезали, как вы видите. Сейчас продолжим. Вторую часть тоже показываю. Вот тут возле мяса мы делаем тоже такие надрезики. Тоже по косточке, как пойдете на косточку, разрезаете с одной и с другой стороны. И продолжаем так всю курочку надрезать. В маринад добавляем острый перец, нарезанные кольцами. Нам этого хватит сейчас над трем чесничок. Потом добавим маринад. Теперь добавляем наш чеснок тертый в маринад. Сейчас мы будем добавлять специи в наш маринад. Берем куркуму, Берем специи. В этих специях очень много разных ингредиентов. Все будет описано в описании. Добавляем соус. Какой соус, тоже будет написан в описании. Мы добавили еще немножко соли. Почему немножко соли? Потому что у нас уже в приправках присутствует соль. Еще и в соусе. Поэтому много соли мы не добавляем. Сейчас будем перемешивать. Я буду перемешивать вилочкой. И все тщательно мы должны перемешать. И должно промариноваться хотя бы минут 40. Можете час. На ваше усмотрение. Сейчас мы поставили нашу утятницу. Будем наливать масло. Масла надо очень много. И будем ждать, когда оно нагреется. Как бы мы сделаем эту корочку, наши крылышки, во фритюре. Масло наше уже закипело. Мы будем порциями ложить и обжаривать на большом огне минуту-две. чтобы оно взялось корочкой. Больше не зажаривайте, внутри мясо будет сырое. Потом дальше покажем, как его дожарить дальше. Периодически мы помешиваем. Корочка не должна сгореть, она должна приобрести золотисто-коричневый цвет. И мы будем снимать с огня. Смотрите, вот такая корочка приобрела немного коричневый цвет. Мы должны ее уже выгружать. Сейчас мы ее выгрузим и будем дальше продолжать оставшиеся жарить. Мы уже все обжарили, теперь ждем, когда испарится вся влага с нашего масла. Наша влага с масла уже испарилась, уже огня нет. Мы будем на углях, как бы на маленьком огоньке, дожаривать наши крылышки. Для чего мы ждали, когда испарится влага? Это для того, чтобы Потом наша курица хорошо обжарилась в масле, не сгорела и курочка была готова и не сырая. Ждем, когда наша курочка приготовится и будем проверять ее, когда снимем с огня, чтобы она была прожаренная внутри. К гарниру у нас будет картошка во фритюре. Сейчас картошечку мы будем обжаривать до коричневого цвета и будем проверять, сырая она или нет. Сейчас пока испаряется у нас водичка, она уже немножко начинает обжариваться, но она еще сыроватая. Для гарнира мы приготовили картошку фри, Сделали соус с майонезом и с куркумой, чтобы картошечку можно было макать в соус. Будет очень вкусно. Всем спасибо за просмотр, подписывайтесь, ставьте лайки и пишите комментарии. Пока-пока.